Остановились. Где мы, Серега? Лагуна Григри. Гри-гри. Григри. Как ты? Нормально? Такое. Как мотоцикл? Такое. Такое? Да. Ну, держись, не подпривыки, будет Я светлее. привыкла. Да. Ну, а мы приехали в лагуну Гри-гри. Это лагуна, которая стекает в океан. Тут пресная вода. Люди купаются, детки, вон, как видите. У нас маленький перерывчик. Посмотрим, что куда. Что-то попить нужно. Вон тут ресторанчик.